Каждый город имеет свою историю, свои исторические моменты, судьбы людей. Каждый город с чем-то ассоциируется. Лондон с туманом, Вена с вальсом, Мадрид с коридой, Париж с модой. Когда вспоминаем город Изюм, вспоминаем русских князей Игоря и Владимира Мономаха, святителя Иосафа. Епископа Белгородского, чудотворную икону Песчанской Божьей Матери. Расположен Изюм в живописном районе на юго-востоке Харьковской области и у подножия древнего Кременца. Изюм славен своим прошлым. О происхождении названия города существует ряд гипотез, но историки и краеведы так и не пришли к единому мнению. Одни утверждают, что город обязан речке Изюмец и древнему Изюмскому броду, возле которого и возникло поселение. Некоторые считают, что Изюм получился от искаженного слова «гузун» в переводе с татарского «переправа». Действительно, Изюмский брод или переправа были известны задолго до основания города. За многие годы существования этого городка сменилась эпоха и люди. Были и кемерийцы, и скифы, и сарматы, и аланы, готы, гуны, печеги, полонцы. До наших дней сохранились немые свидетели всего. Половецкие бабы. VI века началось заселение этих земель. В черте города произошло одно из самых важных исторических событий. В 1111 году на берегах летописной реки Сальница русичи во главе с одним из известнейших русских князей Владимиром Мономахом разгромили половцев. Примерно в том же месте в мае в 1185 году располагался лагерь князя Игоря Святославича, героя знаменитого слова о полку Игоре. Перед тем, как отправиться на половцев, его стихи были такие: «Русская земля, уж ты за горами далеко, ночь меркнет, свет заря запала, мгла поля покрыла, щекот соловиный заснул, галичий говор затих. Русское поле, великое поле, червленными щитами перегородили, ища себе чести, а князю славы». Это из поэмы «Слово о полку Игоре». После поражения русичей Изюмщина на долгие столетия оказалась под властью половцев, конец которой положило нашествие из Азии монголо-татарского племени во главе с Чингисханом. И к концу XIII века на горе Кременец существовала татарская крепость Узун-Кармен, от татарского названия Кременца Узун-Курган, Долгая гора. История конца XVI – начала XVII века – это отдельная глава. Для защиты русских земель Московское государство установило сторожевые посты на территории Изюма. С одной стороны, оберегали от недругов. Постепенно территория края заселялась. Здесь поселились и украинские казаки, и крестьяне, бежавшие с Польши, переселенцы из русичей. И с 1680 года в документах значилось уже поселение в Изюмском городке. В 1681 году была выстроена Изюмская крепость. Занимаясь ратными делами, основатели города не забыли и о духовности. Почти со строительством крепости в 1684 году казаки построили Преображенский собор, который и до сих пор сохранился. Вначале он был как деревянная церковь во имя Покрова Пресвятой Богородицы. Сейчас это выстроенный прекрасный храм, собор. Это мостик счастья, на котором все проходят и загадывают свои самые лучшие желания. Мое желание я сейчас озвучу, чтобы мой сын сделал внучечку. Ура! Мое желание сбывается. И я тоже хочу в этом году встретить своего желанного единственного мужчину. Благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты, женаш, чрева твоего, благословена ты, жена.
Летят годы, много событий, а Изюму уже 330 лет. Население Изюма более 50 тысяч человек. Мемориальный комплекс Великой Отечественной войны занимает площадь 7,5 гектара. Это уникальнейший проект, который вошел в 1000 чудес Украины.